Так, всех приветствую. Так, вот уже станок практически готов. Я его разобрал. Вот детально потихонечку сейчас каждую деталь отдельно прокрашиваем. Устанавливаю все на место. Так, примерно вот так это выглядит. Это вот сама сердцевина, подвижная часть вместе с двигателем. Вот здесь будет у меня располагаться движок в этой области. Так, основная рама, вот она стоит. Завтра надо будет на улице, скорее всего, что пылище от нее стоит. Ржавчину эту все отшлифовать, все это выровнять и отдать на покраску. Так, сегодня вот этим я занимался. Вот так вот она у меня получилась. Ну пойдет. Потом дорисуем кое-что уберем и будет четко.